Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, гармонии, баяна и хорошей доброй песни. Здравствуйте! Сегодня у нас очередная новая программа по письмам. И по электронной почте, сейчас мы прежде всего зачитаем ее, много пришло писем и просьб. Нашей сестре Кузнецовой Людмиле Германовне исполняется 9 ноября 65 лет. Все сестры, дети, племянники и внуки очень ее любим и поздравляем с юбилеем. Нине Ивановне Любимовой 14 ноября исполняется 69 лет, а у ее мужа Валерия Ивановича Любимова 19 ноября юбилей. Ему исполняется 70 лет. Дети Елена и Алла и многочисленные друзья Любимовых. Хотим поздравить через вашу программу нашу подругу Виноградову Людмилу Михайловну. 18 ноября у нее юбилей, исполняется 65 лет. Мы дружим уже 47 лет. Желаем ей здоровья, успехов и долгих лет жизни. Твои подруги Кузнецова Людмила, Бородина Лидия и Байкова Ирина. И еще одно письмо. Большое спасибо за интересные и разнообразные программы и новых героев передач. Особенно понравились всей семье девушки из Санкт-Петербурга. Большая семья Бородиных поздравляет нашу маму, бабушку, прабабушку с 90-летием. Просим поставить песню из кинофильма «Стрепуха» в исполнении трио «Цветень». Мы с удовольствием исполняем вашу просьбу. Запели песни, заиграли мои подружки по весне, а я одна в печали, с тоской своей наедине. Глаза закрой, струной звеня, и вот живу, а все не знаю, за что покинул ты меня. Да как же так, можно меня как прутик изломать? Ведь не цветок я придорожный, чтобы так грубо растоптать. Пройдет зима, весна настанет, заголубеет снова даль, а я все жду, когда растает моя студеная печаль. Моя студеная В передачу «Искры камина» пришло еще одно письмо. Группа пенсионеров села Миасское Красноармейского района «Калейдоскоп» поздравляет Смульскую Валентину Вильевну и Богданова Александра Николаевича с днем рождения и желает им здоровья, благополучия в жизни и активного долголетия. Просит исполнить для них хорошую песню руководитель Зоя Ивановна Соколова. Пишет нам жительница Бурятии. Это говорит еще о большой географии, где смотрят эту программу. Интересно. Пишет вам жительница Бурятии Чупрова Анна Владимировна. Я живу в селе, работала на железной дороге, сейчас на пенсии. Прошу вас поздравить всех пенсионеров-железнодорожников с Днем пожилого человека. Передайте, пожалуйста, две песни «Одинокая ветка сирени» и «Деревенская танго». Еще одно письмо из города Карабаш. Ковбасюк Веры Григорьевны. 21 октября 2016 года у моей подруги Антониды Ивановны юбилей. Ей исполняется
80 лет. Солидная дата. Прошу исполнить для нее песню «Ветку сирени». Дружим мы с Антониной Ивановной более 70 лет и все еще довольны друг другом, а у нас судьбы похожи. Мы, ваши поклонники, приезжайте в Карабаш с концертами. Встречаем дружно и хорошо. Ну что же, мы с удовольствием исполняем вашу просьбу и включаем вашу любимую песню «Ветка сирени». Одинокая ветка сирени у тебя на столе стояла. Это день твоего рождения. Мы с тобою вдвоем встречали. Чего ж ты была красива, я твои целовал колени и судьбе говорил спасибо. Плыла над городом запах сирени. А чего ж ты была красива, целовал колени и судьбе говорил спасибо. Были мы тогда молодыми,